Всем привет! Сегодня я сделал вот такой робот-пылесос из Лего. Как он работает? Во-первых, у него есть колеса, благодаря которым он может ездить. Засасывающий аппарат, который засасывает пыль, а также две лыжи для того, чтобы он как можно мягче ездил, так как из-за того, что у него только два колеса, если он будет вот так вот, то он слишком сильно будет трястись и пыль будет не забираться. Допустим, ему надо открыть закрытую дверь. Он запускает пропеллер, взлетает. У него вот так открывается клешня. Он хватает, поворачивает, либо смотря, как открывается дверь, пускает, приземляется и едет собирать пыль. Если там у него порывы, благодаря ультрафиолетовому датчику и датчику препятствия, сейчас покажу, он сейчас засветится, он понимает, он обратно запускает пропеллер, вот перелетает через поребрик, и вот он в труднодоступной комнате. Благодаря своим маленьким размерам, это 1 к 2 размер, хотя можно и 1 к 1, он способен проехать, по сути, в абсолютно любых местах, может, за исключением щелки в 1 миллиметр. А куда будет пыль складываться? Пыль? Тут у меня, конечно, полость, но пыль проходит по вот сюда. И здесь дверца, и здесь вот так поворачиваться идти не надо. И здесь находится бак, достаточно большой, чтобы вместить пыль, которая собралась за неделю. Поэтому, если вы не пылесосили месяц, он этого не выдержит. Также у него есть два вот таких рычажка, благодаря которому можно регулировать скорость, то есть правый рычажок регуляции скорости, а левый рычажок мощность пропеллера. Вот, я сейчас включу датчик. Это то, что светится, это датчик препятствий. То есть он светится и видит, через которое расстояние будет препятствие. Yes. То есть сама клешня, колеса, лыжи, бак, сейчас его... Вот, сам бак с пропеллером. Лыжи с заборочным устройством, клешня, датчик препятствия, ультрафиолетовый датчик, колеса, батарейка. Так, это у нас получается сейчас. Если это так, это датчик регулировки скорости сейчас, регулировка скорости и регулировка мощности пропеллера. Вот сами колеса и шасси. Вот такой вот робот-пылесос. Только его надо сейчас собрать как-нибудь. Это потом. Всем пока!